Я люблю вас. Я? Но вы меня не любите. Быть нелюбимой и несчастной – это так интересно. Нет. Перестаньте же уверять, что вы меня любите. Поверить я вам не могу. Да. Правда. Вы увлеклись мною, думали, что и встретили идеал, но это ошибка. Не ошибка. Вы очень умны. А я неинтересная, ничтожная девушка. Я буду для вас только помехой. И не будешь. Боже мой, как интересно, как обаятельны мужчины. А ты мошенник! Я? Боже мой, как хочется чистого неба и звезд! Браво! Честное слово, браво! Спасибо. Я хожу на чеховский интенсив «Стук в дверь» школы киноискусства «Кемерия».